Жила-была лягушка. Лягушка хоть куда, ныряльщица квакушка и ветеран труда. И все ее подружки твердили, как одна, что нет в пруду лягушки достойнее, чем она. Она ложится рано, она чуть свет встает, и в хоре ветерана о родине поет. Хорошая погода, 2 месяца стояла. Хорошая погода, решила отдохнуть. И вот однажды утром с центрального вокзала, ни с кем не попрощавшись, она пустилась в путь. Теперь она на море, теперь она на пляже. Здоровье поправляет, наверное, свое. Давайте ей напишем, давайте ей расскажем, как холодно и скучно нам стало без нее.